Здравствуйте, дорогие мои! Сегодня я хочу поговорить о том, чем страдает огромное количество людей. Причем в любой стране мира это вирусное поражение бронхов, легких и упорный кашель, который ничем буквально не снимается. У людей не только головные боли, отсутствие сна из-за этого упорного кашля, но самое главное, что даже судороги межреберных мышц, судороги живота – это на самом деле страшно. Поэтому как такими прекрасными средствами можно избавиться от этого кашля? Я буквально сама на себе последний раз, буквально вот неделю назад, я избавилась тоже от него за 2 недели. Вообще, конечно, люди месяцами кашляют, поэтому 2 недели – это ничто, но так или иначе у меня есть что сказать вам. Итак, в Карачаево-Черкесии, вообще на Кавказе, первое, что когда получается такая простуда с упорным кашлем, это используют балхам. Вот смотрите, балхам, бальзам такой. Он состоит из натурального топленого масла, меда горного, разнотравья. Вот, хотя многие делают липочебрец, чтобы усилить, так сказать, качество балхама. И делают живицу. Живица не кедровая, хотя она тоже хороша, а именно живица и пыльца сосны. В Архизе в конце мая в Архиз приезжают немало людей, которые просто сидят, и вот эта вот пыльца с сосен, их там очень много, эта пыльца, именно мужские цветки, летят, весь воздух наполнен этой пыльцой сосны, и люди, у кого бронхолегочные заболевания хронические, они просто дышат этим воздухом и оздоравливаются, выздоравливают. Вот. И эту пыльцу собирают. Также ее можно купить, кстати, но по заказу. У меня есть люди, у которых не очень много, но есть сколько-то этой сосновой пыльцы, которые добавляют или в мед, или вот в балхам. Итак, польза отдельно взятых компонентов сама по себе просто велика, но когда они соединяются вместе, получается действительно бальзам, который лечит даже туберкулез легких. Вот представьте себе, вот этот балхам при упорном кашле, сухом, да даже не играет роли, хоть сухой, хоть полувлажный кашель, но именно упорный кашель, он отступает, когда вы чуть-чуть буквально на язык кладете несколько раз в день балхам, и после этого наступает затишье кашля. И те, у кого был упорный кашель, знают, как эти мгновения ценятся. Кажется, как будто просто глоток свежего воздуха. Итак, балхам можете заказывать. У меня есть фермер, который делает балхамы сам своими руками, ну, с помощниками, конечно. Причем он не покупает живицу сосны, он именно сам делает, добывает из деревьев местных в горах, то есть чистейшая живица сосны, которая сюда входит, все компоненты свои, поэтому заказывайте. Стоит это недорого, всего 500 рублей. Вот, но у меня сейчас интернет-магазин официальный, поэтому я могу произносить цены вслух, поэтому вот, пожалуйста, заказывайте, берите. Я считаю, что хранится это очень долго, несколько лет, поэтому это может стоять в холодильнике у всех. Как только простыли, сразу раз достали, и начинается лечение. Вот такой прекрасный балхам местный, карачаевский. Ну, вообще кавказский. На Кавказе все его делают, все народности, все национальности. Вот.
все местные жители очень любят лечиться балхамом. Также он не только внутрь идет, он идет любое поражение кожи, ожог, рана, еще что-то, любое поражение кожи, просто помазали и забыли, потому что все пройдет буквально за ночь или за сутки. Это первое. И второе, даже у кого язвенная болезнь, где-то в желудочно-кишечном тракте есть язвочки, то же самое происходит лечение. Вот почему? Потому что все компоненты настолько хороши, настолько натуральные и настолько сочетаются друг с другом, дополняют друг друга. Вот. Прочитать в интернете о составе вы можете сами, о пользе живицы сосны. Я не буду повторяться, не хочу, чтобы время было занято чтением каких-то трактатов из интернета. Поэтому я просто как сталкер, который ведет вас, показывает, вот это помогает, вот это помогает. Вот сейчас я вам вот это показала. Вообще, конечно, все зависит от того, от чего же кашель возник. Понимаете? Вот, допустим, у меня сейчас очень многие пользуются апибальзамом плюс, в котором есть настоечка огневки, прополиса, подмора, почек черного тополя, вот, мед чабреца, серебро, мед чабреца и липы. То есть ни капли воды, только вот такой вот сверхконцентрированный бальзам, который пьется каждые 3-4 часа и выводит человека на уровень здоровья. Но если, допустим, вы не успели в первый день, так, не успели, он, кстати, очень хороший, апибальзам, именно для профилактики, но если вы в первый день не успели его начать пить, тогда вам поможет справиться настойка прополиса и огневки. Вот они, два потрясающих средства, которым можно памятник ставить просто уже сейчас. Понимаете? Просто такие состояния, пневмонии, бронхопневмония, вирусные, то есть что только не берет прополис с огневкой. Огневку пьют, вечером на ночь ее нежелательно пить, потому что вы тогда спать не будете. Но прополис пьют 2-3 раза в день, по чайной, по десертной ложке, если большой человек по столовой, растворяя в горячеватой воде вместе с медом. Детям можно вместе с молоком. Но у них, конечно, капля на год жизни. Вот. А огневочку пьют с утра натощак. Тоже в очень теплой воде. Можно с медом, можно так в воде. Вот. Но это то, что реально будет лечить без антибиотика, потому что они сами по себе являются природными антибиотиками. Вот я их очень люблю и сама лечусь, и только что лечилась. Вот. Сейчас я после них перешла уже на почки черного тополя, которые, будут продолжать лечение, будут полностью всю мочеполовую и бронхолегочную систему очищать, поэтому тоже их люблю. Их пьют по чуть-чуть, тоже в горячеватой воде с медом или с молоком. Можно всем, и детям, и, я не знаю, всем можно. Всем, противопоказаний просто нет. Так, теперь, что бы я хотела сказать о дополнительных компонентах. Конечно, когда вы заболеваете и у вас упорный кашель, и вы хотите хоть как-то, чтобы ослабить, так сказать, его вот это вот, понимаете, бьющее такое вот состояние, когда человек практически уже, еле соображает, как говорится, просто я видела и по себе знаю, тогда, наверное, придется взять АЦЦ. Придется взять АЦЦ, растворить и выпить. Неплохой препарат, реально лечит вот этот сухой бьющий кашель. Мне он нравится достаточно. Вот. И самое главное – это помочь своей нервной системе и иммунной. Это вот наш советский дибазол, вот, по таблеточке 1-2 раза в день, он очень поможет. Поможет пустырник с витаминами, вот, поможет циклим.
Почему? Потому что цимицифуга, она является очень мощным противовоспалительным средством. И вот здесь, вот в этих витаминах я нашла, там не только цимицифуга, все витамины группы В, А, С, Е, но также там находится селен. Селен, его можно пить отдельно, конечно же, можно пить отдельно, но можно вместе вот с какими-то другими витаминами. То есть я обязательно помогаю своей гормональной сфере именно этими средствами. Теперь, естественно, если вы где-то очень мало бываете на солнце, на свежем воздухе, то витамин D3 вам в помощь. Вот, но это я просто вас навожу на мысль, что же поможет. Итак, в этот момент, когда вот этот бьющий кашель, очень хорошо было, допустим, клюква вместе с брусникой. Северяне знают, что одна клюква – это как бы только половина лечения, но если к ней добавить чуть-чуть вот эти маленькие ягодки, малюсенькие, это и есть брусника. Если добавить чуть-чуть брусники, ну хотя бы горсточку на пол-литра клюквы, именно в таком составе лечение будет стопроцентным. И пить надо, но сахар не добавляйте. И вообще просто запарили, заварили кипятком, процедили, растолкли все, процедили и пейте вот этот живительный отвар, морс живительный. Вот. Потом в какой-то момент почувствуете, что кислоты уже хватит. Тогда на первый план выходит жирное натуральное молоко вместе с куркумой. Вот. Ой, извините. Да, натуральное молоко вместе с куркумой и чуть-чуть на кончике, то есть куркумы должно быть чайная ложка на стакан такой, и запарить ее надо, обязательно запарить, и на кончике ножа добавить черного перца. И вот у вас целебный напиток, и потом в конце уже через 1-2 минуты снимаете с огня и добавляете натуральное маслице. Кстати, если кому надо, у нас в Куржиново, в КЧР, вот это масло натуральное, в том числе топленое, продается, и я могу, пока холодно, выслать. Я не знаю, сейчас, честно говоря, не помню сейчас цены. Конечно, оно подороже, но в любом случае, если кто-то сомневается в тех маслах, которые в магазинах, я бы тоже сомневалась, то лучше вот я вам вышлю без проблем, вообще без проблем, по той же цене, по какой продают. Просто за почту заплатите. Вот, я из него делаю и топленое масло, это вот деревенское натуральное масло. Вот. Также затем в какой-то момент хочется уже еще каких-то чаев. Вот, допустим, я обожаю чаи чебрец, например, да? Чебрец, затем зверобой, да, зверобой и шаханский чай. Его я могу пить бесконечно. Почему? Потому что он состоит из липы, чебреца, зверобоя и душицы. Можно пить просто с утра до вечера. Чуть-чуть меда и все. Никакие сладости рафинированные не используйте. Это все будет провоцировать. Также, естественно, есть 2 момента. Это чага, которая дает... Это я на Озоне выписала. Потрясающая, просто 100% рубленная чага, огромная, совершенно недорогая. Вот, ее можно пить в любом количестве. Если у вас нет силы сделать монастырский чай, о котором я уже говорила. Из корней девесила, корней шиповника, зверобоя, душицы, вот, и плодов шиповника. Если нет силы делать в 4 часа этот чай, то, пожалуйста, вот дома должна быть чага, хотя бы немного, хотя бы 100 грамм, но это то, что поможет и также остановит вот этот напирающий, распирающий кашель. Теперь, если кто-то не может, допустим, претит ему, так сказать, именно употребление спиртовых настоек,
Тогда есть Маха Сударшин, это на озоне также выписывается и в порошке, вот, и в таблетках. Также каждые 3-4 часа пьете и избавляетесь от вирусов, всех других патогенной микрофлоры, и также заодно еще и печень себе подлечите. Маха Сударшина называется, индийский аюрведический препарат. Теперь, то, что из нашего. Вот он, родимый прополис, который, если, значит, вы не можете на спирту его принимать, пожалуйста, сделайте на водяной бане. Берете 100 грамм натурального прополиса, на 1 литр воды на водяную баню ставите, и 4 часа он у вас там должен при закрытой крышке кипеть. 4 часа. То же самое, если у кого-то нет прополиса, я вышлю. Сейчас цены не знаю, честно говорю, они все время скачут, но в любом случае и я, и мой апитерапевт, мы можем выслать вот такой ароматнейший, чудеснейший прополис. Вы можете сделать водный раствор, и этот водный раствор будет стоять, его можно по чайной столовой ложке каждые 3-4 часа пить, и это тот натуральный антибиотик, который будет лечить и вас, и детей, и беременным это можно. Вот, пожалуйста, это водный раствор прополиса. Так, Маха Сударшину я сказала. У кого-то, конечно, может быть, дошло до антибиотика. Кстати, Панцеф – очень интересный антибиотик, который вот в эти месяцы реально помогает. Это я так даю, навскидку. Вот на столе должен, конечно же, мед стоять, который идет, никаких рафинированных, ни конфет, ничего. Единственное, правда, 2 дольки шоколада натурального, горького, они могут вам помочь. И теперь, что еще? Смотрите, у нас есть йод и у нас есть камфорное масло. Это 2 кита, которыми надо смазывать грудину, спину, рисовать йодную сеточку и укутывать себя. Это то, что вам будет помогать каждый день, когда именно, особенно деткам это помогает. Я всю свою педиатрическую жизнь детей лечила ромашкой, календулой, камфорным маслом и йодной сеткой. Вот мои главные были компоненты в лечении. Так, что еще я бы не забыть бы. Да, и, естественно, надо обязательно проветривать очень часто комнату. Должен быть теплый, увлажненный воздух, не сухой, то есть на батарею обязательно мокрые полотенца. Вот, и обязательно упражнение, которое при ковиде еще было назначено, когда мы вдыхаем носом и выдыхаем через рот, букву «С» поем. Вот, обязательно похлопывание себя по грудине, обязательно парить ноги хотя бы 10 минут, при температуре не надо, конечно, я имею в виду без температуры. Вот, что, мои дорогие, я надеюсь, ответила на многие вопросы. Именно лечение упорного кашля именно сейчас, когда очень многие этим страдают, и определенная аптечка у вас должна быть, понимаете, должна быть. Еще раз напоминаю, что почки черного тополя, огневка прополис и апибальзам плюс. Вот это то, что поможет вам. Да, немножко забыла все-таки. Это эфирные масла эвкалипта, мяты, эфирное масло чабреца, зверобоя, эфирное масло любых кедра, сосны, можжевельника, то есть любые эфирные масла также будут вам помогать. Можно под носом смазать, можно в диффузор и просто, чтобы распылить вокруг себя. Вот. Ноги в шерсти, в тепле, грудь, спина тоже в тепле должны быть. Очень часто пьете и надеетесь на то, что очень скоро, очень быстро выздоровите. Желаю вам здоровья всем!